этом видео украинская реактивная система залпового огня «Град» выходит из строя во время запуска. Одна из ракет вместо того, чтобы вылететь вперед, падает назад. После короткой задержки и облака дыма ее реактивный двигатель неожиданно воспламеняется, вызывая взрыв, который повреждает другие ракеты, загруженные на грузовике. Примечательно, что и первая ракета также стартовала с задержкой зажигания двигателя и дымовым следом, что указывает на возможную общую неисправность. В настоящее время Украина импортирует 122 миллиметровые ракеты из Сербии и Чехии.